Всем привет, народ! Сегодня мы будем разговаривать о Telegram-боте Hamster King. У нас такая небольшая серия по хамстеру, да, по их играм. Предыдущий ролик был про Hamster Fight, если надо его здесь закреплю. Посмотрите, насколько я там недоволен и описываю всю эту ситуацию. Но там я говорю о том, что разработчики Hamster Combat немножечко халатно относятся к своей работе, к своей аудитории, к своим детищам, к своему Hamsterverse, забрасывая его, делая какой-то не знаю, какие-то бесполезные проекты, да, и пустышки, в которых нет ни цели, ничего. Но пока, единственное, что меня радует в этом Hamsterverse, это вот Hamster King. Здесь я довольно-таки увлекся этим Telegram-ботом, но крайне вам не советую заходить в подобные боты, вносить сюда донаты, не тратьте свое время, тем более на Hamster Combat, который, по Hamster Fight у нас так наплевательски относятся к своей аудитории, что делают такие отвратительные игры. Вот здесь хотя бы они немножечко поработали над этим проектом, мне так кажется. Изначально пока здесь нет какой-то определенной цели, но у нас это открытый бета-тест, цели, возможно, в будущем появятся, но здесь выходят хотя бы какие-то обновления, хотя бы какие-то улучшения, да, и видно хотя бы механику, которую нужно делать, чтобы достичь чего-то. Что мы здесь можем с вами достигнуть? Без донатов, по сути, да ничего. Как я понял, Hamsterverse был построен на том, чтобы вытянуть максимально с аудитории Телеграма побольше денег. Так как на Hamster Combat они потратились, донатов там не было, деньги они раздали, по сути токены, да, деньги людям раздали, и теперь нужно свои денежки обратно вернуть, получается, высосать с аудитории своей обратно эти деньги, потому что, все делается для того, чтобы заработать, и ничего личного, это бизнес. Вот, но здесь мы хотя бы имеем какую-то цель. Если все-таки в будущем Hamster King будет развиваться в том направлении, что мы здесь сможем с вами как-то между собой соперничать, не как в Hamster Fight, да, где нужно просто вносить донат, чтобы занять какое-то место. По-другому никак. То есть вы своими силами, своими умениями, своими талантами и развитым персонажем не займете никогда призовых мест. Как бы вы ни старались. Только за донат, покупая энергию. Все, больше никак. Здесь, возможно, нам продумают как-то это по-другому. Мы будем между собой соперничать. У нас и так уже здесь, по сути, есть небольшой турнирчик, как можно назвать турнирчик, лидербордик в яме, где мы с вами, зарабатывая очки, получали награды, да, были здесь награды, и сейчас в скором времени будет новый турнир, сезон 2, 28 марта он проходил, и 31 марта он закончился, вот, и, возможно, здесь будут в будущем снова на какие-то награды, и здесь уже меньше мы завязаны, конечно, можно реально самому прокачаться, мне пока так кажется. Я всю эту обертку еще сильно, не заморачивался в яме с турниром, да, и всю эту обертку сильно пока еще не понял, но теоретически мы можем это делать. Что нам нового добавили вообще в Hamster King? Уточки, не знаю, в предыдущем ролике были у меня уточки, нет, не помню, если честно. Добавили нам уточек, резиновых друзей наших хомяков, которых мы с вами выбиваем, по сути, проходя наши здания, да, зачищая комнаты, мы получаем рандомно небольшое количество уток в зависимости от редкости нашего здания. То есть на тир 1 там это поменьше, да, там тир 2 побольше, на тир 3 еще больше, там, и на тир 4 там по 250 даже, по-моему, уточек или по 200 выпадает рандомно там, из комнат с каким-то определенным шансом. То есть, в принципе, уточек этих можно выбивать. Что нам дают уточки? Они дают вот этих вот хомяков, получается. Уточных хомяков. Давайте сейчас попробую выбить шар. Вот 10 шаров, видите, джекпот раз в 100, по-моему. Раз в 100 шаров можно выбить 10 шаров. И давайте перейдем, посмотрим. Появились у нас здесь персонажи, но здесь, видите, хотя бы добавляют какие-то новые хомячие, хомяков, новых хомяков к нам в банду, чтобы наша мощь хомячая банд увеличивалась. Не только те, которые у нас были изначально, а добавляют все новых и новых. Вот хомяков-гладиаторов добавили из ямы, в которых мы в яме с вами зарабатываем, да, и тем самым они у нас все равно попадают в те самые же наши банды и увеличивая их мощь. Давайте вот, у нас теперь появились тусклый первоапрельский хомячий шар, вот эти первоапрельские хомяки. Давайте откроем, какие из них хомяки выпадают, покажу. Получается, у нас здесь выпадает,
Еще остались у меня или я все потратил? Быстро прощелкал. Но у нас в первоапрельских хомяках, давайте в хомяков перейду, выпадают вот такие вот хомячки. Батя Дакер, там, да, вот утиный хомяк у нас. То есть выпадают уже другие, не вот такие, как у нас были обычные из банд хомяки, а уже начинают выпадать другие. То есть, ладно, криптобанда там тоже выпадает. Давайте покажу на какой-нибудь другой, получается, банде, где у меня есть какое-то разнообразие, да. Ну и вот, да, получается, смотрите, вот есть хомяк-гладиатор, он выпадает у нас из шаров, которые мы зарабатываем в яме, получается. Вот есть хомяк вот этот первоапрельский, да, с уткой, видите он. То есть он выпадает вот именно уточками, когда мы выбиваем. И есть наши основные хомяки, получается, которые у нас были просто из обычных шаров выпадали в нашей банде. Теперь мы можем лучше улучшать наши банды. И у нас здесь уже появился соревновательный процесс в виде ямы, да. И в яме здесь нужно прокачивать все 4 банды, чтобы они все 4 были прокачаны хорошо, чтобы мы смогли проходить эти раунды. У меня предел 25 раундов, 26 я максимум еще проходил. И потому что у меня по той одной причине простой, что у меня вот эта вот банда, получается, какая она, Брутальное Братство, она у меня очень слабенькая, видите, всего 6000 мощи. И мне из нее почему-то очень редко выпадают хомяки. Эсочек здесь нету вообще. И вот по этой простой причине я застрял. То есть, в принципе, у меня здесь есть лапы анархии, более-менее такие мощные, да, есть золотые лапы, более-менее мощные, да, изумрудный синдикат вообще очень хороший, у меня тут бандежечка, ну, относительно хорошая, вот. И, по крайней мере, вот мне сейчас как-то нужно, чтобы у меня выпадало вот это брутальное братство, чтобы я смог в яме как-то более-менее зарабатывать эти шары, зарабатывать медальоны для постройки, ну, улучшения, точнее, нашего нового здания, которое у нас появилось, я о нем в предыдущем ролике, по-моему, тоже рассказывал, это у нас тренировочный центр, где мы можем сразу проскакивать. Видите, у меня был 21 включен, да, потому что я 20 сразу проскакиваю, получаю за них награды. Вот. И, соответственно, где-то у них, получается, в одних из постах промелькала такая тема, что в будущих обновлениях, когда у нас будут появляться какие-то там взаимоотношения на карте с другими игроками, да, то какие-то функции откроются для игроков, у которых будет более 100 тысяч лояльности, не лояльности, а очков влияния получается. И я вот стремлюсь сейчас пока достигнуть 100 тысяч, уже 57 тысяч. И что? Нам для этого нужно вот качать хотя бы тир 4. И я потихонечку качаю, очень много нужно салаг для этого. Все это медленно восстанавливается. У меня даже наша мать хомячья не успевает восполнять полностью энергию, как я стапываю всех салаг. Это вот единственный проект, на котором пока я зациклился, пока он мне интересен, потому что здесь все равно у нас нет какой-то линейности. Допустим, я начинаю качать это тир 4 здание, у меня заканчивается какой-то из предметов, допустим, вот эта, да, голографическая карта, а у меня, допустим, ее нету. Вот в тех, где у меня тир 4 есть, ну, здесь по-любому будет, да, но, допустим, у меня нету их открытых географических карт, где я могу их взять. Мне приходится переходить вниз, да, искать какое-то здание вот это, доходить до тир 4, чтобы найти, где мне будут выпадать географические карты, а здесь у меня не выпадает и следующее здание, и, то есть есть какой-то смысл передвигаться, что-то делать нелинейно, да, как-то менять все, накапливать. Люди пишут некоторые, ну, один из людей, кто меня смотрит, написал, что он там, да, копит как минимум, чтобы у него было по 200 каждых вот таких элементов, которые нужно для прохождения комнат, да, по 200 их держит всегда на балансе, чтобы вот не заморачиваться такими поисками, как заморачиваюсь я. Вот, так что здесь есть какие-то тактики, можно что-то придумывать, чтобы это быстрее делать, да, чтобы это было менее вам затратно по времени, менее затратно там по каким-то другим критериям, чтобы в игре меньше находиться там и тому подобное. Здесь хотя бы есть много всего такого разнообразного, что и надоело вам делать комнаты, да, начинаем качать базу. Чтобы качать базу, нам, соответственно, нужны инструменты, там, всякие дополнительные, вот такие мусорные контейнеры, там, и тому подобное. Мы переходим обратно в здание, начинаем искать это все, это лутать и тому подобное. Здесь хотя бы вот так это все развито, более-менее хотя бы продумано, и есть чем заняться, в отличие от Hamster Fight, где просто нужно тупо жать одну и ту же кнопку, где хомяки сами дерутся, и все. Ну, мне кажется, просто, не знаю, для кого была создана Hamster Fight, но это очень печальная игра, и
просто наплевательское отношение к своей аудитории. Здесь хотя бы немножечко все продумано, и будем надеяться, здесь будут развиваться. Про Hamster Game Dev Hero, да, я не буду снимать ролик. Мне этот проект не особо нравится. Это просто второй Hamster Combat. Все, немножечко изменили картинку, но это просто тупо второй Hamster Combat. И меня там перетряхивает от шифров. Так что вот это пока единственный проект, наверное, в который я действительно играю, на который я действительно трачу время, а другие два, скорее всего, придется мне забросить. Пишите в комментариях, играете в Hamster King. Если играете, да, то напишите, сколько у вас уже очков влияния, как вы уже качаетесь, далеко-недалеко ушли, чтобы примерно понимать, сколько вот людей перешагнули этот лимит в 100 тысяч, да, и будут им открыты вот эти какие-то дополнительные функции в будущих обновлениях. А я вам крайне не советую тратить время на подобные проекты. Я с вами прощаюсь. Всем пока, народ.